Итак, пацаны, всем привет! Сегодня будет один из самых актуальных вопросов, наверное, с которым сталкивается владелец BMW X5. Только выехал с моечки, машинка была грязная, погодка такая вот малоприятная. Сам запачкался, намочился, но зато машинка чистая. Одел бахилу, чтобы не запачкать коврики. А дальше хочу вам показать, как избавиться от скрипа в багажнике с помощью изоленты. Быстро, дешево, сердито. Каждый может сделать дома сам. А вы подписывайтесь на канал, присаживайтесь поудобнее и погнали! Итак, мы сейчас доехали до отрезка, где постоянно у меня скрипит багажник. Я вас сейчас положу в багажник, и вы там послушаете все эти неприятные звуки. Так, пацаны, вот я и доехал. Я думаю, звук вы услышали. Я посмотрел, там достаточно плохо записалось качество картинки, но что есть, то есть. Главное — звук. Сегодня уже поздновато приехал, так что ставим все на завтра. Вот с такими вот скрипами я передвигаюсь на протяжении уже нескольких дней, потому что просто не доходили руки, и поэтому приходилось так ездить. В общем, починку оставляем на завтра, а потом еще раз прокатимся и посмотрим на результат после наших манипуляций, которые мы проделаем с помощью изоленты. Да. Лайк, если у вас тоже иногда скрипит, и вас тоже это бесит. Итак, пацаны, день номер 2. Давайте для начала я вам расскажу, из-за чего вообще появляется скрип в данных автомобилях. Все из-за того, что верхняя крышка багажника не закрывается плотно с нижней крышкой багажника, и тем самым там остается зазор. И именно из этого зазора начинается скрип. Что я делаю? Как вы видите, вот до меня вот это было проделано. То есть наклеили какую-то ленту для того, чтобы верхняя крышка багажника плотно закрывалась и прижималась к нижней крышке багажника. Я больше никогда не переклеивал, но вот прошлый владелец это сделал. Что делаю я вот уже на протяжении 4 лет? Накручиваю изоленту сюда и сюда. Вот. Но так как у меня есть вот такая вот лента, вот видите, лента, она потолще, и не нужно делать несколько слоев изоленты. Вообще, если говорить на чистоту, типа эта изолента не держит долго. Все из-за того, что замки, как бы, когда сжимаются, то они просто ее рвут. Я не знаю, если будет видно. Вот, видно, я думаю. Они ее срывают, и поэтому не очень она удобная, но держит на самом деле. Поэтому я вот сюда клею изоленту, сюда и сюда. А вот этот вот главный замок, где закрывается верхняя крышка багажника, я клею вот такую вот ленту. Вот она у меня есть, вот буквально вот столько нужно. И посмотрите на нее, как она выглядит. Вот полностью вся порванная и изношенная. Я не знаю, есть ли здесь что-то сверху, типа завода, ставилось или не ставилось, но на данный момент здесь просто кусок металла. И что нам нужно сделать? Нужно отсюда вот снять, ну здесь, как видели, легко снимается. Здесь нужно полностью эту изоленту вытащить с этой стороны и с этой стороны. И наклеить сверху изоленту. Вот изолента уже есть. А вот здесь уже заклею обычную вот эту вот ленту, которая у меня есть. И после вот проклейки изолентой вот этой ленты, то скрип пропадет. Я вам уже дальше покажу. Единственное, что не нужно наклеивать слишком много изоленты, либо этой ленты, потому что потом багажник будет просто не открываться, а если будет открываться, то надо будет его тянуть достаточно сильно. Да. Давайте покажу вам, что нужно делать. Итак, что я делаю? Начнем давайте с этого. Для того, чтобы попасть сразу в этот кусочек, который нам нужен, чтобы не отрезать слишком много, и потом заклеить, надо будет отрезать, потому что багажник просто будет не закрываться. Особенно если у вас электрический замок. Он просто будет отпускаться и будет упираться в эту ленту, и замок закрываться не будет. Можно, конечно, на него нажать, но потом будет очень сложно его открыть. Надо будет тянуть прям достаточно сильно. Поэтому вот есть данный кусочек. И примерно отмеряю еще один кусочек отсюда. Вот примерно так это выглядит. Ножницами отрезаем. Здесь подровняю и заклеим. Желательно делать этот шов снизу, для того, чтобы он не расклеивался, потому что если будет шов сверху, то когда замок будет закрываться, то он будет его постоянно отклеивать. Вот примерно так это выглядит. И вот сразу здесь видно, как набухло, так сказать. После этого ножницами или ножиком, что есть, надо снять
вот этот вот старый слой изоленты. Достаточно сложно он снимается, потому что приклеилось и затвердело. Особенно сейчас холодно уже. Эта изолента полностью затвердела. Ну, так вот чуть по кусочку снимем. До этого у меня была здесь обычная вот такая вот оригинальная немецкая изолента, которая делает проводку, ну, вот на BMW. И я вот ее поставил. Ее тоже, конечно, разорвало полностью. Сейчас у меня уже такой изоленты нету, поэтому придется ставить обычную. Так, вот с этой стороны сняли, и теперь снимаем с другой стороны таким же макаром. И потом заклеим, уже покажу, что и как будет выглядеть, и как перестанет скрипеть. Так, вот здесь вот я, кстати, вытащил изоленту тоже, но сверху есть какая-то пластиковая фигня. Я не знаю, осталась ли она с завода, но вот если посмотреть, то вот даже ее, блин, проживала полностью. Я не знаю, есть ли она с завода или нет, но либо поставил прошлый владелец, либо с завода так ставилось, не знаю. Но я даже снимать не буду, просто изоленту сверху накручу, да и все. Все, с этой стороны тоже снял, вот здесь, как вы видите, нету ее, с этой стороны есть. Все, теперь, вот смотрите, сколько изоленты просто испортил. Все, теперь берем изоленту и начинаем накручивать уже обратно. Так, все, накрутили. Оно должно входить достаточно плотно. Вот, видите, она не заходит. И поэтому ее нужно немножко толкнуть. И потом она будет нормально открываться, потому что там будет небольшая выработка. И открывается она достаточно легко. Да. И вот самое главное вот здесь, чтобы нормально закрывалось. И вот то, о чем я говорил. Если будет слишком много этой ленты, то тогда закрываться не будет. Я его так и оставляю. Я не хочу ничего переделать, потому что хочу, чтобы его не было слышно. Я багажником практически не пользуюсь. И поэтому багажник нужно нажимать чуть сильнее. Вот и все. Все, теперь можем пойти прокатиться и посмотреть, будет ли гудеть или нет. Что, пацаны, нормально здесь все? Не гудит? Значит так, пацаны, вот так вы сейчас прокатились, в принципе, со мной в багажнике, правда. Но, как вы слышали, блин, звука стало меньше, намного меньше стало. Так, этот ветерок нам вообще не нужен. Звука стало намного меньше. Есть он все равно, когда кузов вот на неровностях каких-то играет, то все равно немножко он гудит, все равно немножко скрипит. Но в сравнении с тем, что было, как бы, понятное дело, разница просто колоссальная. Вы можете написать в комментариях, как вы лечите данную проблему. Лично я вот лечу ее просто изолентой. Да. В принципе, на этом все. Такой вот ролик был. Кому был полезен, ставьте лайк, пишите комментарии. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал и всем пока. Дальше больше, пацаны.